на пятой передаче, едем 200, 100 километров в час. Сейчас хочу шестую включить. Но шестую не получится опять включить. Здесь надо притормозить. Потому что здесь камеры, контроль скорости, ваша скорость, контроль скорости. Все они скорость контролируют. Честно говоря, здесь-то уж что контролировать-то? Можно было бы всем легковым разрешить 120, как в Беларуси, а грузовикам 90-100. И нормально. Но здесь асфальт поровнее. Вот я врубил шестую наконец-таки. На 2000 оборотах на шестой передаче скорость 115. Видно, я не знаю, вон скорость. Ну вот стрёмно мне попасть на штраф. Может, я уже попал, конечно. Так, давай чуть тут притопим. Так, вот 125. Обороты 2200 оборотов. Скорость 130. И посмотрим, придет мне штраф какой-нибудь. Ну, 130, больше она не едет, в общем. Все. Машина неисправна. 130 на шестой скорости при 2300 оборотов. Так, сейчас тут опять начнутся камеры. И надо сбавлять. Вот так вот, 100 будем ехать. Нормально. Чтобы мне не попасть на штрафы. В чем моя беда? Я не могу быстро разговаривать. Там уже нетерпеливый сзади в девятке едет. Уже ему стоит для него медленно. Ну вот такой вот тест-райд, тест-драйв Ford S-Max с неисправным, что там, неисправный EGR, неисправная турбина. Ну едет. Как-то едет.